Традиционное вручение именных стипендий народного депутата Украины трех скликань Вадима Гурова прошло в Палате культуры Металлургии. Основной принцип здесь библейский, каждому по заслугам его. В данном случае заслуги – это учеба, это культура, это так называемая общественная деятельность, а на самом деле это работа в коллективе. И лучших из этих ребят мы их поощряем. Цьогоріч захит не був нового формату. теперь проект имени Стипендії Гурова став спільним проектом с благодійним фондом Громадська инициатива мешканців Кривбасу. Рішення принимает педагогический состав академии. Но мы хотим с Александром Давыдовичем, мы уже советовались с Вадимом Николаевичем, и если будет с нами сотрудничать и профсоюз, и Юрий Викторович, мы, очевидно, сделаем попечительский совет в следующем году. И все последующие стипендии будут, назначение будет проходить через попечительский совет от такого фонда стипендиального. Общаясь с молодыми людьми, я чувствую тот потенциал, который может вполне сегодня заменить тех, кто работает на предприятиях. Потому что, знаете, когда приходит пенсионный возраст, пенсионный возраст всегда нужно, на мой взгляд, давать молодым дорогу потому что жизнь на месте не стоит. И я уверен в том, что каждый из них сможет работать и руководителем, и специалистом, и служащим, и, ру... и, директором предприятия, и может быть политиком. Огромное спасибо опять коллективу своего учебного учреждения за помощь. Как бы, если ты любишь свою профессию, идешь к своей цели, то ты добудешь высоких вершин. Ну и я рада, что выбрала эту профессию. В планах организаторов заходу подальше расширение проекта. Невдовзі его участниками сможет стать еще больше студентов.